Ой, привет! А у нас пустые баночки, мая, вторая часть. Оставайся, будет интересно. Закончились влажные салфетки антибактериальные 120 штук от La Fresh. Впервые пробовала, знакомилась с таким продуктом, с этим клапаном. Ну, работали они на удивление и, как обычно, вроде бы неплохо. Единственное, что ткань такая плотноватая, химическая какая-то, и она скручивалась иногда. Вот этим мне не понравилось. А так, в принципе, неплохой продукт. За свою цену можно приобретать. Использовала на работе. Также закончились от Aura антибактериальные влажные салфетки с ромашкой. Здесь 20 штук. Стоят не бюджетно, но это нам давали на работе в офисе. И, в принципе, использовали с удовольствием. Работают хорошо. И также у меня вот пустышка от мешка для стирки. Покупала очень давно, еще в 2019 году, до пандемии, 2 упаковки в Галамарте. Этот мешок 50 на 60 сантиметров, 4 дизайна. Но у меня попалось там только один вид дизайна, что у предыдущего мешка, что вот у этого, который шел в использование. Если вам нужна информация, можете почитать. Я всегда стараюсь использовать для стирки мелких предметов, либо каких-то вещей с элементами, вот такие вот мешки для стирки. Но мой предыдущий был уже давно в использовании, настолько уже, можно сказать, износился, был очень мягким. И случилась такая непредвиденная ситуация, что косточка от нижнего белья вышла при стирке из самой одежды и прошла насквозь через этот мешок, попала в барабан стиральной машины. Хорошо, что никаких последствий сильных не произошло, но, соответственно, конечно же, мешок я выкинула в мусор, сразу в мусорную корзину, и на замену ему достала новый. Это я к чему хочу сказать, что не тяните долго, меняйте мешки почаще. Я уже просто думала, ну вот сегодня, ну вот сейчас, ну вот скоро я его выкину. И вот так вот произошло, что судьба решила за меня, чтобы я сменила мешок на новый. Следующие пустышки для здоровья. Вот такие вот продукты приобретали в магазине спортивного питания. Это сжигающий препарат, необходим тем, кто следит за своим здоровьем, занимается спортом. Но, естественно, чуда от него не ждите. Этот продукт работает только когда вы работаете в спортзале. Поэтому, прежде всего, конечно же, подумайте, прежде чем его приобретать. Ну и посоветуйтесь со своим лечащим доктором. Здесь сколько штук? Ну, в общем-то, не буду вас утомлять лишней информацией. Кто захочет приобрести, найдет информацию. Следующий продукт использовала вот от компании Мейтан. Крепкая сибирская. Это счастье быть женщиной. 100% натуральный продукт. Алтайские фитокапсулы. 60 капсул по 500 миллиграмм. Кто уже смотрел мои приобретения, я приобрела 3 курса вот таких вот. И в данный момент я закончила 2 и скоро начну 3. Вот здесь вот информация, почитайте, что здесь входит в состав продуктов и как их применять. И вот видите, минимальный курс приема 1 месяц, повторять через 2-3 курса в год с недельными перерывами. Вот сейчас у меня перерыв происходит, и 3 курс я продолжу свое лечение. Вот, мне нравится состав этих продуктов, и я доверяю компании Мейтан, очень много знаю уже хороших примеров. И также не так давно показывала вам видео моих покупок в Wildberries. Приобретала вот такой вот продукт. Это гель-бальзам для ног. Конский каштан с экстрактом пиявки. 125 мл с 15 активными компонентами. Это комплексный уход, защита и профилактика от Венактив. Показывала вам, какие мятые упаковки приходили. Так, вот такая вот информация. Кому необходимо, почитайте противопоказания, способ применения и что же нам окажет этот продукт. Вот такие еще у него предлагаются продукты. Так вот, что хочу сказать. Как вы видите, он приходит вот в такой тубе, которую я выжила до конца.
Продукт меня очень впечатлил. Действительно легкий по своей консистенции, гель-бальзам, легко распределялся по коже, легко впитывался. И со своей работой справлялся. Тяжесть и усталость уходила, каких-то болевых симптомов тоже не было, потому что очень много бывает проводим либо сидя, либо стоя, либо в беготне. И, конечно же, сейчас летний теплый период наступает, когда уход за ногами с такими особенностями, конечно же, необходимо производить, что я и делаю, всегда слежу. И этот продукт могу вам с чистой душой рекомендовать. Прекрасный, легко работающий, легко распределяющийся и легко впитывающийся. И такого ярко выраженного аромата не имеет. У меня в запасе стоит еще вторая упаковочка, с удовольствием буду использовать и, возможно, буду повторять приобретение. Следующая группа пустышек – это ароматические, скажем так, и по уходу за телом. Начну вот с этого продукта от компании Avon. Это туалетная вода из этой линейки, называется романтический букет. Вот вам показываю коробочку, чтобы вы узнали, потому что по одной бутылочке сложно определить. И здесь 30 мл. Поставила в использование этот продукт, хотела попробовать. Вот здесь нет никакой крышечки, вот такая заглушка. Но вы знаете, я так и не смогла с ним подружиться. Он имеет для меня лично какую-то мыльно-порошкообразную основу аромата, что я не могла с ним никак подружиться и справиться, пользоваться. Я отправила его после нескольких использований в туалетную комнату. Там он хорошо работал, освежал. Так, следующий продукт от Dove. Это сухой спрей, защита после бритья, антиперспирант для мужчин, не раздражает кожу, 48 часов интенсивная защита, комфорт кожи подмышек даже после бритья. Действительно шикарный продукт, имеющий такой приятный мужской аромат. Немножко сладковатый чуть-чуть, но с такой ноткой терпкости, как раз то, что нужно мужчинам, и работает он прекрасно. Объем 150 мл. Конечно же, будем повторять приобретение. И у меня был вот такой вот от Рексоны твердый дезодорант, сухость пудры, 48 часов, сухость и уверенность. Приобретала его по скидке в сети магазинов «Пятерочка». Здесь 40 мл. Я как бы никогда с пудрой стараюсь не приобретать, потому что мне не нравятся такие продукты, но этот меня впечатлил. Предыдущие у меня были от Lady Speed Stick в виде стика. И этот продукт меня впечатлил больше. Он не такой сухой, если это можно так выразиться. Открывать я не буду, потому что, к сожалению, последний раз, когда он заканчивался, я его еще раз повернула. Вот этот поворотный механизм. И он у меня выскочил и начал крошиться. Там уже совсем буквально остатки. Но работал очень хорошо, имея такой приятный, легкий аромат. И в стрессовых ситуациях, и при физических нагрузках, конечно же, увижу, буду обязательно повторять этот продукт. И вам тоже его к покупке рекомендую. Следующие пустышки вот такие. Они как-то у меня отдельные, и показываю их вот так вот вместе. Это от компании Oriflame из детской линейки, которой уже нет. Мыло твердое кусковое. Здесь 125 грамм с миндалем и молочными протеинами, если правильно говорю. Прекрасное мыло овальной формы, достаточно большое, 125 миллиграмм, как уже сказала, и молочно-кремового оттенка. Шикарно работающий продукт, очень замечательный, пенится хорошо, мылится и нейтрального аромата. Такой, может быть, легкая молочность чуть-чуть присутствует. Жаль, что компания вывела эту линеечку. Конечно, на смену ей пришла другая линейка для детей, в которой нет таких продуктов. Но мы как бы не использовали. Ничего про ту сказать не могу. А этот, конечно же, очень понравился продукт. И от компании Avon использовала вот такие патчи для глаз. Это патчи гидрогелевые под глаза антипанда. Ну, понравился этот продукт, я уже повторяю, у меня уже был он в использовании. Вот так вот выглядят сами патчи. Они такие нежно-золотистого
оттенка, если вам, видите, камера передает, в таком специальном контейнере на подложечке. И еще сверху там тоже такая пленочка была. Все хорошо сработали, увлажнили. Очень осталась довольна этим продуктом. Следующие продукты, которые у нас закончились, хочу тоже быстренько показать вам эти баночки и убрать, поскольку вот именно это конкретно бежит. Пенка для умывания, мятный мусс для всех типов кожи, очищающая из особой серии. Приобретали этот продукт в Доброцене, вот, поставили в использование. В принципе, понравился как продукт. Единственное, что не обращайте внимания на немножко грязную баночку. Как вы знаете, перед тем, как выбросить их в мусорную корзину, я стараюсь не мыть, чтобы не тратить воду зря. Вот, продукт понравился, работал хорошо, свои функции выполнял. Единственное, что вот сейчас он бежит. Я не пойму, то ли сломался сам вот этот механизм, то ли что-то еще произошло. Поэтому сразу же уберу ее из кадра. И вот такие зубные пасты мы использовали. От компании Splat это биокальций, тут еще какой-то мусор. Биокальций, биоактивная зубная паста 100 мл. Хорошо работает, пенится. Ну, сплатовские пасты, конечно же, они себя зарекомендовали. Ничего не могу сказать. Белого, просто обычно белого цвета. Вот так вот выглядит эта паста. Достаточно такой кремообразной консистенции. А вот эта паста от Parodontax, которая без фтора. И для поддержания здоровья десен. Эффективно борется с воспалением и кровоточивостью десен. Конечно же, как заявляет производитель, здесь вот такие вот особенности этого продукта. Специально поддерживает и здоровье десен, и помогает, и вообще очень такая лечебная. Здесь 50 мл. С трудом пользовались этим продуктом, потому что, ну, вот у меня впечатления такие, что я взяла в рот канцелярский клей. Несмотря на то, что она как будто бы, вот видите, такая розовая, должна быть то ли клубничная, то ли какая-то еще ягодная, но ничего подобного нет. Вот для меня это канцелярский клей, настолько она неприятная, некомфортная. И хочется побыстрее сполоснуть рот после использования этого продукта. Помогает или нет, я не знаю. Если кто-то сталкивался с подобным, обязательно напишите мне в комментариях, какие у вас впечатления именно от этой зубной пасты. Потому что, в принципе, я не знаю, может быть, какие-то есть аналогичные продукты, борющиеся с такими проблемами, которых заявляет производитель этой зубной пасты, но произвела не очень хорошее впечатление. Следующие пустые баночки это по уходу за волосами и телом. Начну, наверное, вот с этого продукта от компании Oriflame, линейка Discover. Это солнечные Мальдивы, гель для душа. Здесь в составе арбуз, манго и папайя. Но, вы знаете, я не смогла с ним подружиться. Какая-то нотка была настолько неприятная для меня, что я постаралась поскорее его закончить. Как всегда, конечно же, у компании здесь стоит заглушечка, чтобы от вскрытия уберечь. Он хорошей консистенции, светло-золотистого оттенка, 250 мл, смывался и пенился очень хорошо. Но вот эта нотка все портила. Я не знаю тоже, напишите мне, пожалуйста, в комментариях, как вам именно этот аромат. Может быть, на меня только так повлияло. Мне он не очень понравился. Какая-то неприятная нотка. Хотя вот по отдельности разбираю, манго приятный плод. Папайя тоже, казалось бы, да, вроде бы ничего такого там неприятного нет. Но арбуз, сами понимаете, тоже вроде бы классный. И вот такая вот парочка от Pantene Pro V, хотя использовали их в разное время и покупали в разное время, потому что они из разных линеечек. Использовали на даче, поэтому, может быть, вы у меня и не видели их в покупках. Это шампунь, который питает волосы без утяжеления для жирных волос. Приятной такой гелевой прозрачной консистенции. Там вот еще несколько капелек осталось. Аромат у него яблочко. С удовольствием пользовались, хотя это и не мой, как бы, по типу волос. Здесь 400 мл.
Ну, иногда на даче надо было соблюдать гигиену, почему бы и нет. Это шампунь для тонких и ослабленных волос, коллекция для заметной густоты, густые, крепкие. А вот этот вот продукт, он был такой кремово-гелевой. Нет, он был гелевой консистенции. И здесь тоже 400 мл. Вот этот продукт мне больше подходил, потому что у меня тонкие волосы и очень мне нравился. С удовольствием пользовались, хватало надолго. Такие большие объемы уходят не очень быстро. И завершают эту часть пустых баночек вот такие два продукта от компании Oriflame. Это скрабы для тела. Здесь из новой линеечки Life Natural скраб эксфолиант для тела ягодный, 200 миллилитров. Продукт очень интересный сам по себе, в виде джема, в виде ягодного варенья. У него была еще такая заглушка здесь в форме фольги. Приятный ягодный аромат. На вид прекрасный, приятный продукт. Но для меня он, например, оказался слабоват. Я люблю, чтобы скраб был скраб, а не просто какое-то варенье, которое наносишь на себя. И ты вроде бы вымазался в этом варенье, вроде приятно, с одной стороны, вроде и не очень. И крупные такие косточки смородины, они ничего как бы не делали. Которые были маленькие, мелкие скрабирующие частички, вот вы видите, да, они, настолько их было мало в этом геле, в этом джеме, что не совсем было понятно, делают ли они какую-то свою работу. Ну, конечно, немножко кожа была обновленной. В принципе, для удовольствия, для настроения этот продукт самое то. Особенно, может быть, зимой пойдет, хотя и летом мне, в принципе, тоже он почти сейчас уже лето, такая жара стоит, мне тоже очень понравился. Ну, а вот этому продукту я готова петь дифирамбы однозначно. Это солевой скраб с натуральными косточками миндаля от компании Oriflame из линейки шведский спа. Повторяю его уже. Конечно же, хочу повторять, но стоимость его не бюджетная. Полная цена в каталоге 1000 рублей. По акции рублей вот 600. В данный момент, по-моему, 599 рублей. Ну, конечно же, за стоимость по акции приобрести его можно. Он очень густой, насыщенный. Содержит в себе в составе масло ши, масло канолы. Прекрасно скрабирует, обновляет кожу. Дарит полный релакс, удовольствие. Имеет водно-цветочный морской аромат, но в принципе я вот им недавно воспользовалась, я морской нотки цветочной какой-то не чувствую, а чувствую нотку можжевельника, как будто бы перенеслась или в сауну, или в хамам, или в баню. Очень даже приятный продукт. Я даже оставила специально немножечко, чтобы вам показать. Вот так вот он выглядит. Он сейчас подтаял, а так имеет более густую консистенцию. И вот эти вот маленькие частички скорлупы миндальной очень хорошо очищают и скрабируют. И, конечно же, поскольку в составе масла, он имеет масляный финиш, когда уже вы использовали. Так, немножко с баночкой воюю, не могу закрыть, но очень мне нравится и масляный финиш, который и остается на теле, и сам процесс скрабирования прекрасно. И баночка такая пластиковая, пластмассовая, очень хорошо выглядит. Здесь 200 миллилитров. Вот приобретала, моя цена была, когда со скидкой 431 рубль. Вот. То есть вот такой вот продукт. Ну, это все пустые баночки мая второй части. Осталась еще неделя мая. Возможно, за этот период у меня скопится еще какое-то определенное количество пустышек. Я обязательно с вами поделюсь. Пишите свои отзывы, пишите свои комментарии, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. Я всегда всем рада, всем хорошего настроения и всем пока-пока.